На плетеных стульях, за выбеленной соленым ветром и жарким эларийским солнцем столешницей, друг напротив друга сидели двое. Хозяин заведения, Педро Хуан Октавио де Луна по прозвищу Плевок, и некто, чье имя обычно произносилось украдкой и на любом языке означало «смерть». Этот второй, несмотря на одуряющую жару 5-го месяца Мадхо, кутался в серый плащ. Длинная шпага с глубокой чашкой лежала на столе, как бы демонстрируя всем желающим, что пустой болтовни ее хозяин не любит. Плевок отдувался и поминутно вытирал лысину полинялой тряпицей, пока его собеседник цедил вино из бокала с таким видом, будто каждый глоток может стать последним. «Говоришь, у мальчишки, как его там зовут, есть какая-то поддержка в квадрилиуме?» «Ну да», — фыркнул хозяин. «Точно так, Муэрто, точно так. Магичка к нему ходит как по часам, ежедневно, и сам он...» Плевок умолк, будто прикидывая, стоит ли выдавать на гора ценную информацию. Собеседник терпеливо ждал, затем кончиками пальцев тронул эфес шпаги. Сталь звякнула о столешницу. Плевок быстро продолжал. «Служанки-то все перешептываются, непростой кабальеро у нас живет-поживает. Аннуциата, белье его стирает за медную монетку в день. Так вот, заметила она на рубахах нашивки. Знак саламандры». «Огневик? Бывший маг или шпион ректора?» «Все может быть», — пожал плечами хозяин. «Только его удачные ставки на кориде совсем уж чародейством попахивают». «Понятно». Муэрто задумчиво пожевал губами и еще плотнее закутался в плащ. «Передай заказчику, придется доплатить. Одно дело скрестить шпагу в темном переулке с резвым вертопрахом, совсем другое — с магом, пусть и бывшим». «Ты, главное, это...» Хозяин отбросил тряпицу, в лучшие времена служившую для протирки посуды. «Главное, предупредить меня не забудь. Клиенту-то нашему про мальчишкину кубышку знать не обязательно, а нам-то с тобой она очень пригодится». «И что там, много припрятано?» «Да уж немало. Знаешь, кто на прошлой неделе куш сорвал?» «Это когда бык взбесился и пришлось в действие вторую терцию пропустить, переходя сразу к третьей?» Скептически поднял рыжеватые брови Муэрто. «И на что же ставил наш объект?» Плевок из-под тишка оглянулся, чтобы убедиться, что их никто не подслушивает. «На отмену боя! 1 поставил! 30 дублонов, представляешь? А бой-то как раз и отменили!» Рыжеватые глаза смотрели равнодушно из-под низко надвинутых полей шляпы. «Но ты все же с клиента прибавку спроси». «Непременно, Муэрто, все сделаю». «Как, говоришь, нашего мальчика зовут?» «Мануэль Изиидо. Провинциал, как все они, гордый до спеси». «Ну так мир праху его», — поднял Муэрто почти опустевший бокал. «Есть у меня предчувствие, что на днях род Изиидо понесет невосполнимую утрату». Плевок льстиво хихикал, подливая собеседнику вина. Невинная жертва готовящегося нападения, тот самый Мануэль Изиидо, в это время подметал полой плаща булыжники мостовой неподалеку от площади Розы. Юный вертопрах был действительно юн, лет 20-22 на вид, не очень высок ростом, что, впрочем, несколько скрадывалось высокими каблуками ботфорт, и слегка субтилен, чего ни щеголеватый облегающий калет, ни плащ, который молодой человек по случаю жары широко распахнул, скрыть не могли. Острый нос и подбородок недвусмысленно свидетельствовали о жаркой южной крови молодого человека.
Карие, чуть на выкате глаза обрамлялись густейшими ресницами, могущими сделать честь любой записной кокетке. Над полноватой верхней губой залихватски топорщились темные усики. Короче, на пустынной по случаю корриды улочке Нижнего города в этот момент находился кабальеро, приятный во всех отношениях, способный заставить учащенно биться не одно девичье сердечко. Но планы молодого человека были далеки от любовных утех, хотя ожидал он именно даму. И дама изволила запаздывать. Наконец из темных врат храма Источника показался накрахмаленный чепец, а следом и его обладательница, прехорошенькая горничная. «Доброго полдня!» — звонко произнесла она, поравнявшись с молодым человеком. «И вам того же, любезная Аннуциата!» Мануэль поклонился, сняв шляпу и тряхнув черными кудрями. «Могу ли я надеяться, что вы поможете мне?» «Непременно!» — сверкнула очами кокетка. «Если вы снабдите меня пропуском, я доставлю ваш груз в Верхний город». «К воротам Квадрилиума», — уточнил молодой человек, передавая в дамскую ладошку тугой свиток пергамента с продолговатой печатью. «Вам придется побеседовать с ключником и добиться от старика, чтобы он вызвал к воротам Донью Лутецию Яг». «Незачем повторять», — капризно надулись розовые губки. «Я же не дурочка!» «О, я нисколько не сомневаюсь в вашем светлом уме, моя прелесть», — терпеливо продолжал кабальеро. «Более того, я уверен, что вы единственная среди своих товарок обладаете достаточной обходительностью для того, чтобы сойти за свою в аристократическом обществе университета». Щечки горничной порозовели от удовольствия, однако тревожная складочка между тонких бровок разгладиться не спешила. Мануэль не возражал, когда она назвала Донью Лутецию его любимой, а это говорило слишком о многом. «А если ваша ветреница будет на занятиях, что прикажете делать мне? Я отпросилась у хозяина для посещения храма и не думаю, что он поверит, будто я до вечера черпала мудрость Источника». «Ваша мудрость и без того велика, о, роза моего сердца!» Кабальеро на минутку задумался. «К тому же вам действительно придется подождать у ворот. Шансы, что вы застанете на месте Донью Ягга, невелики». Девушка нахмурилась. Мануэль ласково заглянул ей в лицо. «Ну почему так грустны эти милые глазки? К их блеску подойдет насыщенный цвет рубинов». Из кошеля молодой человек извлек массивные серьги в виде полумесяцев из тяжелого зеркального перламутра. В центре каждого из них на тоненькой цепочке болтался искусно ограненный малиновый камешек. Они того же цвета, что и вино, хранящееся в погребах Изеидо. Цвет любви, цвет страсти. Ваш цвет. Аннуциата ахнула, и хотя сомнения в благосостоянии провинциального дворянского рода господина Мануэля неоднократно высказывались и ею, и ее подругами в приватных беседах, сейчас она готова была поверить, что перед ней эларийский король инкогнито. Она жадно схватила подарок. «Не нужно меня благодарить. Ваша красота достойна большего», — обольстительно журчал голос кабальера. «Верьте мне». И Аннуциата поверила. Мануэль резко свистнул, из-за угла, постукивая копытами по мостовой, показался нагруженный мул. «Передайте Донье Яг это», — всучил молодой человек поводья ошеломленной девушке. «Я очень надеюсь на вас, моя прелестница». Зигфрид Кляйнерман с силой захлопнул оконную створку. В кабинете ректора было, как всегда, невероятно жарко, и раскаленный воздух улицы облегчения не принес. «Незачем демонстрировать мне свое раздражение», — проворчал мэтр Пиньяте. «Я неоднократно давал тебе понять, что ничем не смогу помочь в сложившейся ситуации».